Вітаю вас це власний погляд про законотворчу роботу парламентського комітету з питань соціальної політики та праці. Говоримо з його головою народним депутатом України Петром Цибенком. Вітаю вас, Петре Степановичу. Отже, які знакові законопроекти соціального спрямування сьогодні знаходяться на розгляді у вашому комітеті? Здравствуйте, уважаємо збирателі, уважаємо телезрители. Хочу сказать сразу, что Комитет социальной политики и труда, который имею честь возглавлять по поручению фракции Компартии Украины, никогда не страдал и не страдает сейчас отсутствием законодательных инициатив в плане улучшения социального самочувствия нашего общества. Хочу начать со статистики. Кое-кто из моих коллег на заседании погоджуальной фракции, погоджуальной рады заявляет о том, что им не хватило времени рассмотреть либо тот, либо иной законопроект. Хочу сказать, что в этом смысле комитет по социальной политике и труду работает очень активно, очень интенсивно. И э, начать с того, что за период э, второй сессии мы рассмотрели уже 93 законопроекта. В том числе из, из них 34 – это те, те вопросы, которые являются предметом ведения нашего комитета. И 43, которые являются, мы рассматривали по поручению иных комитетов. И три вопроса рассмотрели э, контрольные. Но в каких том, напрямках украинцы все-таки Я хочу державы? сказать, что вот я работал в двух социальных комитетах. а Верховный, Верховный совет Украины имеет одну особенность по сравнению с парламентом всех стран мира. У нас есть два социальных комитета. Вот я работал и в одном из них, и сейчас работаю в другом. Я имею в виду комитет по делам пенсионеров, ветеранов и инвалидов. И в том числе в двух созывах возглавлял его. И теперь в комитете по социальной политике и труду. Если там главным приоритетом для комитета при всем множестве других вопросов, которые были, все-таки было пенсионное обеспечение. Это ключевая тема того комитета то для нас сегодня, безусловно, темой номер один является тема заработной платы. Безусловно. Кроме всего прочего, еще и потому, что я абсолютно убежден, что заработная плата это тот локомотив, который должен вытащить за собой, или за, на себе, или за собой всю ситуацию социально-экономическую в стране. Потому что ведь... По большому счету, что такое заработная плата? Это собственно заработная плата, которую получают человеки, за счет чего живут и сам человек, и члены его семьи. Это отчисление в бюджеты всех уровней, это отчисление во, во все фонды, это напол наполнение пенсионного фонда. То есть, иначе говоря, улучшение этого показателя э, тянет за собой как локомотив, Всі останні про всі останні проблеми. А от за даними э, міністра з соціальної політики Наталі Королевської, заборгованість по зарплаті на цей період протягом цього року, там останні три місяці складає понад десь один мільйон гривень. Э, даже, сейчас уже даже немножечко менше. Не мільйон, мільярд. Навіть Миль, так э, мільярд двісті мільйонів. Причому що найнеприємніше, є ніяка тенденція к цієї задовженності. Иное дело, что после того, как э, кабинет министров и премьер лично пригрозил э, руководителям областных администраций, э, областных администраций, просто они начали ну, стараться не показывать ее, хотя реально есть. Какие механизмы? Механизм номер один, механизм номер один состоит в том, что если в советское время сама система работала на то, чтобы долго по заработной плате не было, чтобы она была ну, более-менее достаточной и уж тем более выплачивалась э, в, строго в, в указанные сроки С, э, и ответственность была и должностью и партийным билетом и партийным взысканием А сегодня, сегодня это, эти механизмы не работают не работают поэтому не случайно вот на заседании 4 марта 4 апреля прошу прощения э, на сессионном заседании был рассмотрен мой законопроект и законопроект Петра Николаевича Симоненко, который предлагает взыскивать с предприятия, которые задерживают заработную плату, пеню в размере полпроцента за с суммы задолженности по заработной плате за каждый день. То есть есть юридическая ответственность, дисциплинарная за это, но мы пытаемся включить сюда еще и ответственность рублем. Извините, это очень важный фактор. В первом чтении этот документ принят. Комитет сейчас готовит его к рассмотрению во втором чтении. И, кстати говоря, он стоял в повестке дня и этой недели. Ну, Петро Степанович, а вот да згідно в... вашего законопроекта, там прописаны механизмы, как выследовать такой процесс, какие керевники там сплачивают частную зарплату, а какие нет? Ну, это, это уже немножечко другой вопрос. Это э, каждодневная работа и Министерства социальной политики, и, скажем, в том числе нашего комитета. Э, вот, потому что в законе вот, это предусмотреть, конечно же, невозможно. Мы э, ставим э, вопрос э, в том числе материальной ответственности и руководителей, и предприятий, которые своевременно не выплачивают заработную плату. Я думаю, что это будет одним из реальных механизмов. Но поскольку я заговорил о заработной плате, вы знаете, я хочу... Все-таки назвать еще две-три вещи, которые чрезвычайно важны в этом вопросе. Я не так давно был на заседании коллегии Министерства труда и социальной политики и э, там озвучил две очень серьезные цифры. Меня, и как депутата, и как человека, и как коммуниста очень беспокоит то обстоятельство, что сегодня у нас, Украина имеет уникальное э, негативное явление: бедность среди работающих. Во всем мире, если человек имеет работу отнести его к категории бедных или чрезвычайно бедных невозможно. Это на самом деле связано с заработной, с ревным заработной Так вот, хочу сказать, что статистика показывает, что на, на начало года где-то примерно 2,4 миллиона работающих получают заработную плату ниже минимальной. Ниже минимальной. А еще 3 миллиона получают... Это только работающие, работающие да, а еще 3 миллиона получают заработную плату до 2 тысяч до гривен. Итого 5,5 миллионов. А плательщиков единого социального взноса, а оттуда и пенсионный фонд наполняется, оттуда все страховые фонды наполняются и так далее. Так вот, плательщиков 13 миллионов. То есть получается, что каждый второй, из плательщиков единосоциального социального взноса получает ну, крайне низкую или ниже минимальной заработную плату. Как же, что, Очень серьезная это проблема. Мы, мы сегодня работаем на, над этим. Буквально на этой неделе мы провели э, э, круглый стол, комитетский круглый стол на тему э, практики выполнения закона э, о деятельности организации работодателей их объединений, их прав этих организаций и гарантии их деятельности. Но, и мы пригласили туда работодателей, активистов пенсионного, активистов профсоюзной деятельности, руководителей организации Работодатели и вели очень заинтересованный разговор на эту тему. Что-то нужно поправлять законодательно, и комитет на себя берёт эту функцию. Мы будем будем пытать это ді... делать. Это законодательная инициатива уже може з'явитися найближчим часом. Безусловно, безусловно. Мы договорились, что по, по результатам этого круглого стола мы обрабатываем очень активно все эти предложения, которые были, и это выльется в том числе в законодательные инициативы. мы очень жёстко поставили вопрос перед руководителями, руководителями организаций, работодателей в этом смысле, потому что очень тревожная статистика. За последние три года у нас по сокращению штатов уволено 550 тысяч человек, и это настораживает. И более того. Эта сумма, это все количество не всплыло в центре занятости, следовательно, какая-то часть или значительная часть из них ушла в тень. То есть работают, но работают через конверты, через нелегальную заработную плату, и это, безусловно, нас беспокоит. Поэтому комитет очень серьезно занимается этой проблемой. На Позапрошлой неделе мы рассмотрели вопрос о выполнении закона, закона о гуманитарной помощи. Потому что там возникла проблема, когда на границе скопилось огромное количество грузов, которые претендуют на получение статуса гуманитарной помощи около полутысячи, а за три месяца работы Министерство социальной политики, которое сейчас которому вменено рассматривать вот эти вопросы, к сожалению, предоставило такой статус только трем грузам, а среди них и инвалидское оборудование среди них оборудование для больниц, среди них новогодние подарки для детей в апреле месяце, которые лишат еще на таможне. Петро Степанович, но это вопрос должен решаться саме в законодательном Нет, законодательно тут все отрегулировано. Тут проблема только в поворотливости э, Министерства социальной политики. Ранее эта комиссия, ну, э, э, ранее эта комиссия была создана... При кабинете министров ее возглавлял один из вице-премьеров, гуманитарный вице-премьер. А сегодня статус этой комиссии несколько понизили, передав ее Министерству социальной политики. И в связи с переформатированием документальной базы несколько этот процесс затянулся. Но, ну, по крайней мере, сейчас утверждают сотрудники Министерства, которые отвечают за эту работу, о том, что этот процесс сейчас пошел активнее. І наскільки мені відомо, розглядається один із законопроєктів щодо перегляду прожиткового мінімуму його розміру і споживчого кошику. Ну я скажу навіть немножко по-другому відвечу на ваш вопрос. Діло в тому, що зараз в Міністерстві соціальної політики создано кілька робочих груп, які пересматривали состав потребительської корзини. тому що прожиточний мінімум це. потребительская корзина, ее содержание и стоимость. Вот денежная стоимость потребительской корзины, это и есть прожиточный минимум. Сейчас над этим очень активно работает и комитет, и Министерство социальной политики. К сожалению, там уйма согласований по министерствам и ведомствам, но, по крайней мере, будем стараться к тому, чтобы ну, хотя, бы, хотя бы на следующий год, при формировании бюджета 2014 года, мы поменяли вот и содержание самой корзины, и ее стоимостьное выражение, и сам прожиточный минимум, потому что эта корзина, хотя она по закону должна пересматриваться каждые 5 лет, один раз в 5 лет, она, к сожалению, не пересматривалась 12 лет. А мы уже за 12 лет ушли очень далеко, и естественно, что тем более, что там в этом наборе нет некоторых вещей, которых в 2000 году, когда последний раз она пересматривалась, просто не было. Ну, скажем, Еще расходы туда. на мобильную, на, на, на мобильную, мобильную связь. Они так, там просто не, не предусмотрено. Нет этого. Некоторые другие вещи. Поэтому э, сейчас идет работа на уровне министерства, и мы э, к этому подталкиваем активно министерство, чтобы... Так можна скорі та проблема була А, Петро Степанович, В ці дні багато дуже говорять про ветеранів вітчизняної війни, і ви очолювали відповідний комітет у Верховній Раді минулих скликань. І є головою організації ветеранів України. Отже, вам відомі ці проблеми, вони вам дуже близькі. Люди, які завоювали перемогу для українського народу, їх кількість щороку зменшується згідно статистики. Чисельність ветеранів війни зменшується на 200 тисяч щороку. 200 тисяч наших захисників вітчизни щороку йде у вічність. От власне на вашу думку, чи в повній мірі все таки забезпечено їх соціальний, соціальний статус? Яка соціальна підтримка? І чи в повній мірі виконується Ви знаєте, я хочу сказати вам спасібам за за цю тему за цей вопрос, який ви задали? Я хочу. даже немножечко еще более категорично высказаться в отношении количества этих людей. Знаете, из числа непосредственных участников Великой Отечественной войны, я имею в виду фронтовик, ветераны-фронтовики и инвалиды войны, сегодня уже осталось менее 200 тысяч человек. Несмотря на то, что несколько лет назад мы оперировали еще миллионными э, цифрами. И а, а, если иметь в виду, что самому молодому из них сегодня уже 87 мы должны спешить отдавать долги. Я очень хотел бы сегодня, в преддверии 9 мая, сказать о том, что мы порешали все проблемы на этом пути, что сегодня ветеран-фронтовик, инвалид войны чувствуют себя комфортно, защищенно, уютно и так далее и тому подобное. К сожалению, не могу. Какие-то шаги в этом направлении сделаны, это тоже правда. В частности, в конце прошлого года... Верховная Рада Украина, Украины, а я был одним из авторов этого законопроекта, приняла решение о том, чтобы непосредственных участников боевых действий, то есть инвалидов Великой Отечественной войны и ветеранов фронтовиков, которым исполнилось 85 лет, а им уже всем исполнилось, так вот инвалидов второй и третьей группы и участников боевых действий приравнять по льготам к инвалидам войны первой группы. И это решение принято. Осталась там задержка по участникам войны с Японией, но мы в ближайшее время эту проблему разрешим. Кажется, залишились борги. Какие самые? И вот э, ветераны нарекают на эту выплату щеречной допомоги. будет сближен этот размер? Цьому Значит, я хочу сказать, что несколько увеличен размер выплаты в этом году. Если, скажем, в прошлом году выплата эта составляла 2200 гривен для инвалида войны первой группы, то в этом, в этом году несколько больше, говорю очень аккуратно, несколько больше, но, конечно же, не столько, сколько должен получить ветеран-фронтовик. Эта сумма в этом году составляет 2415 гривен. Вот. Но самое -то главное, хорошо, что двигаемся в этом направлении, но законом о статусе предусмотрены цифры совершенно несоизмеримые с этим. Ну, скажем, для примера, инвалид войны первой группы должен получить 10 минимальных. То есть в данном случае 9 тысяч гривен, а получит 2 400. Продвижение вперед хорошо, но, к сожалению, в силу возраста эти люди уже не могут ждать. Поэтому я при каждом удобном случае, и вот в последний раз 3 апреля было заседание оргкомитета, посвященное подготовке к 70-летию и нынешнему юбилею Великой Победы, а принимали участие и президент Украины, и премьер-министр. Я обращался к обоим с просьбой, давайте мы хотя бы в отношении вот этой наиболее заслуженной части людей, которые ждать уже не могут никак, давайте мы как можно быстрее решать их проблемы, потому что, ну, 70-летие вот не за горами, два шага осталось. Да, И, к сожалению, для кого-то из них это может оказаться, эта дата может оказаться последним. Я не знаю, хватит нам, не хватит времени, поэтому я, пользуюсь случаем, хочу, хочу обратиться к этим ветеранам уважаемые ветераны Великой Отечественной войны, уважаемые наши самая лучшая, самая заслуженная часть нашего общества, я хочу сегодня обратиться к вам и, как, в том числе как сын фронтовика, хочу низко поклониться вам за вас за ваш жизненный подвиг, за то, что каждый из вас в своей жизни сделал самое главное в жизни, сломал хребет гитлеровскому фашизму, поэтому я хотел бы низко поклониться вам за эту победу за то, что вы сделали для страны, для народа, для Украины, и все-таки еще раз заверить о том, что социальный комитет, и комитет по делам пенсионеров, ветеранов, инвалидов, и комитет социальной политики и труда и фракция, которую Компартия Украины, которую я представляю, будем делать все для того, чтобы все-таки уровень социальной защиты вашей всех ветеранов які створювали все то, що є сьогодні в нашій країні, щоб он бив все таки више? Дякую за розмову. Нагадаю, що це був Петро Цибенко, голова комітету з питань соціальної політики та праці. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.